Всем привет, это Метель. Сегодня я вам покажу баг, что маньяк ползает. Я уже код тут вел. Ну ладно. Угу. Черт. Вот та самая маска, которую я в прошлом видео получил. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так. Гаечный ключик. И кирка. Вы думаете, что тут два болта, но нет, тут один. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Берем засов. Черт. Кто это там шумит? Тут был Макс, а если вторую главу сначала пройдет, то его больше не будет. Давай быстрее. А ну живо открывай дверь. Попался! Что-то не сработало. Все заново. Нужно выбираться отсюда. Черт. Кто это там шумит?
Так самое быстрое прохождение. Не заметил, что я вылезал из клетки. Вот а зачем я его делаю вообще? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Единственное, что здесь не так, это елка. Видимо, показалось. Потому что уже Новый год прошел, но игра называется метель, так что это хорошая тема. Господи, да чё там все шумит? Вот и тебя очень-очень-очень прямо отвертку. Лом. Ага. Еле успел. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что это за шум? Господи, да что там все шумит? Погоди-ка. Почему я Что-то здесь подсказку не опять так. включил? Видимо, показалось. Господи, да что там все шумит? Твою же мать. Что они там говорят все? Давай, давай, быстрее. Лучше его открывать дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Да что они там шумят все? Что они там шумят? 5:41.
Ничего себе. Ну давайте на этом видео закончим. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пишите комментарии. С вами был Егор. Всем удачи, всем пока.